Последняя неделя перед обновлением фазы и последняя неделя продолжающейся кампании в честь миллиарда скачиваний. И снова безинтересный четверг в eFootball. Ну, разве что только за одним исключением. В игру возвращается Рут Гуллет. Правда, точно так же, как и с предыдущим релизом, в каком-то смысле Гуллету не повезло. Ведь если в прошлый раз он появлялся в паке на 250 игроков, то на этот раз он появляется в наборе из 200 футболистов. Так еще и с непривычным для себя стилем. Обо всем этом и не только предлагаю поговорить в сегодняшнем ролике. Апрельское глобальное обновление уже здесь, а вместе с ним и крутые наборы в eFootball. Но что делать, если монет недостаточно, но в то же время ты не знаешь, где можно их приобрести или где можно пополнить стимовский аккаунт? Не стоит переживать, ведь есть донатов нет. Больше не нужно задумываться о пополнении по адекватным ценам, ведь именно здесь вы сможете пополнить свой Steam аккаунт или приобрести монеты для eFootball Mobile, точно так же, как и пополнить любую другую мобильную игру. Все собрано на одном сайте и с самыми лучшими ценами, и можете быть уверены, что сможете пополнить свой баланс быстро, выгодно и безопасно. Для каждого товара на сайте расписана подробная инструкция по активации, а поддержка всегда готова прийти на помощь с любой проблемой. Также на сайте присутствуют бесплатные ежедневные раздачи. Лутай D-Coin и сразу пополняй любимые игры. При регистрации по моей ссылке ты получишь купон, который даст тебе скидку на первую покупку. Проблемы с пополнением уже в прошлом, ведь с донатов нет, донат есть. Ссылка в описании. Все когда-то бывает в первый раз, и за все время присутствия в eFootball Гуллет получал самые разнообразные стили, кочуя от позиции атакующего полузащитника до центрального нападающего. В рамках 23-й части зачастую ему давали креативного плеймейкера, классическую десятку, тогда как в предыдущей части это был оттянутый форвард и атакующий полузащитник. Последний его релиз в паке с Ибрагимовичем также был атакующим полузащитником, но на этот раз появление Гуллета как раз таки привязали к новому тренеру за 750 монет и к его линк-апу. Поэтому непривычно для Гуллета он получает стиль лис у ворот, будучи центральным нападающим. И в каком-то смысле вот после всего этого универсальность Гуллета теряется, ибо учитывая проставленную позицию, разработчики сделали упор именно на нее, а именно повысили цифры умения атаковать, реализации и в то же время немножко понизили ему дриблинг и пасы. А особенностью Гуллета было то, что он всегда мог играть одинаково на любых позициях, там и в атаке, и в полузащите, потому что у него был достаточно сбалансированный подбор цифр. Здесь же упор идет именно на позицию центрального нападающего. Также вместе с ним в паке присутствует Павел Недвед, которого сделали фланговым полузащитником и наградили стилем креативный плеймейкер, что уже успел разозлить немалое количество игроков. И на самом деле их можно понять, учитывая, что креативный плеймейкер не самый любимый стиль для атакующих полузащитников, но все в угоду нового линк-апа. Команда недели — это команда недели, ничего нового и привычные рейтинги в диапазоне 96 и у некоторых 97, если мы рассуждаем про команду недели по Лиге Чемпионов. Команда недели по чемпионатам такая же скучная, как и всегда. Казалось бы, неплохо смотрится Ван Дейк, который является высокорейтинговым игроком в этом паке, но немножко пожадничали для него ускорением. То есть, если скорость у него приемлемая, то вот ускорение оставили в желтой зоне, что смотрится, не совсем, если честно. Тогда как команда недели по Лиге Чемпионов прям какими-то дикими и сумасшедшими рейтингами не выделяется, но все равно смотрится намного и намного интереснее привычной команды недели. Тут вам и Маркиньос, у которого добротные оборонительные цифры и приемлемая скорость с ускорением. Тут вам и универсальный Усман Дембеле, который и на дрибле может пройти в соло и на скорости, и отыграться благодаря цифрам пасов и пасам в разрез. И добротный Трент Александр-Арнольд, если вы играете с атакующими фланговыми защитниками. Годный Ламин Ямаль на позицию правого нападающего, правда, с навыком оттягивания в защиту. Ну и Кай Хаверс, который, судя по всему, возомнил себя этакой реинкарнацией Руда Гуллета, потому что атакующий полузащитник, примерно такое же количество доступных позиций, ну и сбалансированный разброс цифр. А вот и виновник нового эпического-шоутаймовского пака — это Йохан Кройф, который
который получает свое тренерское воплощение за 750 монет в eFootball. Как и всегда, его основной стиль — это владение мячом, тогда как второй стиль — это по всему полю. Ну, в принципе, про Кройфа в этом плане все понятно, потому что Кройф у нас практически всегда ассоциируется именно с владением, с контролем мяча. Что же у него по линк-апу? Почему я назвал его виновником последнего пака? А все просто, потому что Гуллита и Недведа подогнали как раз-таки под новый линк-ап Йохана Кройфа. Его связка работает при наличии фланговых полузащитников и центрального нападающего. Последний должен быть со стилем лис у ворот, тогда как полузащитники должны быть креативными плеймейкерами, исключительно на позициях левого или правого полузащитника. И получается так, что фланговый полузащитник отдает пас на нападающего, смещается ближе к центру, нападающий отыгрывается с ним, благодаря чему у полузащитника возникает возможность пробить поворотом или забежать в штрафную, как-то так. И это все на самом деле очень интересно, правда не стоит забывать о том, что зачастую тех же самых лисов у ворот делают не распасовывающими нападающими, по понятным причинам, поскольку они должны завершать внутри штрафной соперника, а лисы у ворот крайне редко отыгрываются с партнерами, поэтому цифры пасов зачастую им рисуют, никакущие, в принципе, как и большинству нападающих. Это вот разве что Гуллита можно назвать исключением, потому что он достаточно сбалансированный атакующий игрок, тогда как большинство других лисов у ворот хорошими пасами похвастаться не могут, в том числе и последний Батистута, которого можно забрать за 500 монет. Поэтому насколько эффективен будет данный линк-ап, тут еще надо посмотреть, если честно. Ну и пак на понедельник. Мы неожиданно возвращаемся к игрокам национальных сборных. Это касается и сегодняшнего пака, и набора, который появится в начале следующей недели. А в частности, мы увидим новую версию Луиша Фигу, Яна Коллера и Роя Маккая. Последнего, кстати, мы как будто бы давненько не наблюдали в eFootball. Тогда как Луиш Фигу и Ян Коллер отчетливо нам говорят о том, что навесодрочерство постепенно возвращается в игру.